У одной женщины сильно храпел муж. И она пожаловалась об этом подруге. А подруга ей говорит: возьми протухшую рыбу, и когда муж начнет храпеть, необходимо поводить рыбой возле носа. Ну, ночью муж заснул и как начал опять вовсю храпеть. А жена достала припрятанную рыбу и провела ее возле его носа. Муж поморщился и перестал храпеть. И только она стала засыпать, мужик опять как захрапит. Она опять провела рыбой, снова тишина. И так 5 раз. Тут мужик не выдерживает и говорит: еще раз через меня перелезешь, прибью.